Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи. Именно эти строки хотел бы сказать своей маме наш сегодняшний герой, но не успел. Она давно уже стала небесным ангелом, ангелом-хранителем для своего сына и его семьи. Как бы наш герой хотел взмахнуть своей волшебной палочкой и обернуть время вспять. Несмотря на то, что он сегодня и сам немного волшебник, но вернуть маму, к сожалению, невозможно. Но она всегда в его памяти, в сердце и душе. Если была бы у меня настоящая волшебная палочка, я бы хотел, чтобы моя мама была рядом, и вот коснуться ее, чтобы она никогда не болела. Но я уверен, что у каждого есть, у человека своя духовная волшебная палочка, что вот этот человек может вылечить любого человека. Найдите свою палочку и благословляйте своих близких людей. Но она всегда нас благословляла, когда мы шли в школу. Всегда она нас обнимала, целовала, говорила пожелания. Сейчас сейчас мы это в своих детях это делаем, но я тогда это вообще не понимал, что она старается, что мы должны хорошо учиться. Алексей Гольдеров – самый загадочный человек Якутии. Артист Государственного театра эстрады и член Ассоциации иллюзионистов России удивляет, пожалуй, каждого жителя республики. Вся его творческая деятельность связана с тайной, загадкой, иллюзией и даже мистикой. Обычный парень из далекого северного Верхоянска вырос в простой рабочей семье. Именно поэтому родители всегда мечтали, чтобы все дети выросли образованными, достойными людьми. Каждый раз перед выходом из дома мама благословляла детей на удачу. К сожалению, к себе привлечь фортуну она не смогла. Тяжелая продолжительная болезнь унесла ее жизнь на небеса. Детство Алексея было нелегким. Первое испытание пришлось пройти в подростковом периоде, когда мама и папа решили расстаться. Второе – когда Алексей навсегда потерял своих сестренок. На самом деле очень сложно об этом рассказывать, так как они были разведены, и у меня был отчим тоже был. Это были уже начало 90-х, и были сложные времена. И мама тогда еще тоже не работала, она на декрете была. И бабушка только работала, она была охранницей. Склад комбикорма, овса. И она как рассказывала, она мешки вот так чистила, да, отбивала от пыли, мяла шкуру сахатого, оленя. Вот. И даже помню, что моя бабушка из-за того, что она сделала, ей дали вместо денег компьютер, игровую приставку тогда. Наверное, те люди, которые заказали, тоже денег не было, и оплатили так. Потом мама начала работать в клубе, она методистом работала, но потом она дошла до директора, да, как младший брат закончил школу, они переехали сюда. Но она тут недолго жила, 3-4 года прожила, и онкология ее забрала. Сложные тоже были времена. У меня были две сестренки, одна 88 года, другая 96 года. Они оба умерли. Тоже дикость, потому что моей сестренке болело колено в начале, вот в школе, да, или то ли в первом классе, то ли когда только просто заболело колено. Она поехала в районный центр, оперировали ее, потом переливание крови было, и потом и она начала желтеть, моя сестренка. И получилось так, что кровь была, который донор болел гепатитом. Лекарства ударили по почкам, и почка отказала, и все. И родственники Гольдеровы, они нас поддерживали. Так как из Верхоянска переехать сюда, они жили у старшей сестры моего отца.
Вот. А младшая сестра, она утонула. Вот. И вот судьба моей мамы, она, оказывается, если сейчас подумать, очень сложная была. Но удивительным образом она была очень оптимистичной. Она вообще никогда не сдавалась. Она не была никогда хмурой. Всегда улыбалась. Никогда не сдавалась. Оптимистичный настрой мамы передался и ее сыну. С детства она приучила его любить природу. Именно там, в лесу, Алексею было по-особенному хорошо и уютно. Каждые каникулы я в тайгу, в лес. Человек там реально приземляется, да? Мы в городе всегда ноем, то это нет, то нет, то это заканчивается, то будет, не будет, надо взять, купить, не купить и тому подобное. Зарплата, денег мало, и когда там приезжаешь в деревню, потом едешь в лес, ты сидишь там с охотниками, общаешься, вот единая душа, единый такой организм, и меня это все отпускает. Оказывается, человек осознает себя, что я, оказывается, самый счастливый человек. То еще надо, типа того. Это успокаивает человека. И, там, конечно, природную энергию ты берешь, и ты уже с новыми силами приезжаешь покорять снова город. Мы вот с ним познакомились в 2008 году. И все это время он был в городе. Оказывается, у него ружья не было, поэтому он не ездил на охоту. А я-то не знала, я думала, он как-то к этому равнодушный к охоте, и не знала. Что-то в 2014 году он купил ружье. Ехал там, где связи нету. И потом в один день, недели его не было, по-моему, связи не было. Один день позвонил и такой говорит радостный: тут так хорошо, я остаюсь на месяц. Я вот недавно, неделю назад приехал с Анабара, там оленеводы, танцы, долганок. Это вообще, меня это очень сильно тронуло. Вот. Вообще, мне даже посетили такие мысли, что, наверное, в старости я поеду в Анабар и буду там жить. Там природа, буран, все условия, там благоустроенный дом, я буду вкладываться в свой дом и буду жить там. Этим не удивляет, ага. Но он быстро остывает, у него такое бывает, конечно, какой-то так резко, что-то он захочет, а потом... Но он же артист, у него душа такая, летит, все, фантазия безграничная, но потом, конечно, уже можно чуть-чуть опуститься вниз. Я человек совсем не однообразный, я непредсказуемый. Я могу хоть завтра о чем-нибудь подумать и буду гореть этим. Но прямо, если даже у нас, когда мы даже ссоримся с супругой, первым шаг никогда не делаю. Ну, я тоже упрямая. Так и помолчим несколько дней, а потом... Но упрямство у меня есть. Наверное, это из-за того, что моя мама эвенка, да, и мой дед был оленеводом по маминой линии. Суровая северная жизнь закаляет характер. Женщины в таких условиях тоже становятся жизнестойкими и выносливыми. Алексей и сегодня удивляется силой воли, крепостью духа, хозяйственностью и сноровкой мамы. Ну вот это удивительно. Вот. Северные женщины, оказывается, вообще легко это делают. Она разделывала наши добычи, да, там утку, зайца. Она это делала за 5 секунд. Я удивлен, что сейчас, простите меня, что вы, возможно, тоже ноете, когда вам надо утку, да, либо разделать там любое мясо, но моя мама это все делала за 5 секунд. И она так ходила с ножом. Что еще есть?
летом переезжали на сенокос всей семьей. Вот. Мама там пекла хлеб, мясо. Вот. Были, потому что в городе там ничего нет. А там есть, можно пропитаться нормально и денег сэкономить. Когда мы оканчивали школу, денег не было. Мама заняла у своей подруги 5000 рублей, да, и переехала сюда. Ну, на карманные расходы билеты купили, сколько там очень дорого было. И 5000 рублей с 2 сыновьями. Я после 11 класса и мой младший брат после 9 класса. И я маму просил купить мне джинсы, которые стоят 500 рублей. Ой, она все-таки купила. И деньги, наверное, очень быстро вроде закончились. Но за 5000 рублей приехать в город, ну так надо, да, вот дети закончили школу, денег нет, надо ехать, чтобы дети поступили. Ну вот она была вот так боевая, но была, никогда не сдавалась, всегда была оптимистичной. Я сейчас только осознал, что, оказывается, я весь мать. Вот. А до этого я не знал, почему я такой. Анна Алексеевна, она была очень веселым человеком, общительным была. У нее очень много было знакомых, друзей, подруг у нее очень много было. Правда, у нее никогда не было такого хмурого настроения, такого. Она все время была в хорошем настроении. Она очень хорошо пела, у нее очень добрая была. И если что, мы ссорились, она все время всегда на моей стороне была. Анна Алексеевна поддерживала и сына, и невестку. С удовольствием благословила Алексея и Марию на брак. Сегодня это счастливая и многодетная семья. История их знакомства весьма интересна и необычна. Не обошлось дело и без фокусов. Познакомился в ресторане «Маленькая Венеция». Тогда он только открывался. Это в центре города. И она была гостем. Тогда был очень интересный арт-директор этого ресторана. Так как этот ресторан только открывается, он хотел, чтобы в этом ресторане была атмосфера Италии, Венеции. И так как я в своем детстве увлекался пантомимой, я увлекался очень сильно пантомимой, и этот жанр на самом деле меня подтолкнул фокусом. Ну, я увидел там красивую девушку. Подходит такой человек, у него даже тогда грима не было, у него была маска из папье-маше. Лица я его не видела. Ходит вокруг нашего стола. Потом у меня подружка куда-то встала, вышла, он сел за ее место рядом со мной, что-то мой телефон трогает. Ну, в общем, весь вечер так ходил, он мне сделал цветочек из салфетки, бумажную розочку подарил. Потом, когда мы уходили, он проводил нас, но так и ничего не сказал. Он был весь в своей этой маске из папье-маше. Лица я его вообще не видела, получается. Ну, как-то это, какая-то такая загадка осталась, да. И целых 2 недели я томился, работая там, что в какой-нибудь выходной они снова придут. И этот день настал. Будний день, а он, по идее, не работает. Мы уже с подружкой уходили, я одевалась, ее ждала, что ли, перед зеркалом. Там зеркало у них стояло перед входом. И вдруг заходит один молодой человек, что-то там по телефону разговаривает, смотрит на меня и улыбается, и улыбается. Ну вот я догадалась тогда, что это, видимо, он был в маске. Я, по-моему, спросила, это ты был в маске? Ну вот так немножко разговорились, проводил до остановки, спросил телефон. Она просто очень быстро сказала цифры, если запомнить, то я запомню, если нет, так нет. Она очень быстро сказала, и я запомнил, и с этими мыслями я пошел себе домой и записал. Номер телефона был очень легкий. И он мне начал показывать ресторанные фокусы, ну там помаленьку с салфеткой, с монетками, с картой. Но это было как хобби, как фокусник, он тогда еще не был. Мои коллеги, они всегда меня подкармливали о том, что ты ей фокус показал, да так из-за этого познакомился, да? Типа так. Ну да, эта деятельность мне помогла, да. Вот. Ну, но если сейчас, возможно, это будет звучать грубо, если сейчас девочки видят парня с машиной,
эта машина помогла этому парню добиться этой дамы. А мне фокус. Вот такой вот фокус помогает знакомиться с дамами. Вот кольцо, да, чуть шире, да, теперь. Тише, тише. Раз. Я беру край кольца. Видите кольцо? Замрите, следите за моими руками. Обалдеть. Простой, но удивительный номер всегда вызывает восторг. Не случайно в конце фокуса мною была произнесена фраза, которую внимательный зритель мог услышать. Кстати, у Алексея насчет именно этого слова есть своя история. Я не помню, какая-то деревня была, и там небольшой клуб, и все дети там сидели на полу, и взрослые, да. И я взял платок, просунул в кулачок и сделал так. Дунул и раскрыл, показал всем. И один человек, взрослый человек, говорит: «Аба, это не то, что вы подумали». Он сказал: «Обалдеть!» Вот. И эта шутка всегда у меня теперь в моем репертуаре. Я начинаю что-нибудь сделать, либо я типа подстроенно говорю так, чтобы у меня фокус не получился. Делаю так, потом обалдеть. Действительно, фокусы Алексея Гольдерова поражают не только детей. Удивляющие возгласы можно услышать и от взрослых, которые сами в какой-то момент превращаются в детей и окунаются в детство. Сам Алексей начал интересоваться фокусами с малых лет. Толчком к этому увлечению послужила дружба с соседями. Я к ним ходил играть в машинки и тому подобное, а их родители играли в карты. Да. И потом они мне показывали небольшие фокусы с картами. Я вообще ломал голову, как это вообще возможно сделать. Откуда он, вот так нюхая карту, может найти мою карту. Это, там простые фокусы, но они очень сильно повлияли на мою деятельность. Первый фокус, конечно, это с большим пальчиком и тому подобное. Потом к нам в каком-то году приехал цирк, и тогда еще молодой Дмитрий Колосов показывал фокусы с предметами, и он позвал зрителя, и я вышел, и завязать надо было платок так сильно, чтобы он не смог их развязать. И я так сделал несколько раз, а он взял так, и развязал. О, Господи! Я уже несколько лет томился. Бывает, хочет знать секрет человек, да, любопытный. Никто этого не говорит. Вот такими мыслями я жил. Вообще этим надо, оказывается, родиться. Либо быть настолько увлеченным, что этим, потому что он с первого раза, даже с 1000-го раза не получится. Это надо быть увлеченным, все это понимать, и тогда может получиться. Эта деятельность мне на самом деле хорошо помогает. Чаще всего я его использовал на экзаменах, госэкзаменах, в учебных заведениях. И в школе, и когда я учился на артиста, там были предметы, которые надо, история, культурология и тому подобное. И потом я окончил институт, потом заочно поступил на финансово-экономический институт, тоже использовал. Да, там я умел прятать шпоры, вот, и незаметно их смотреть. Когда я заканчивал свой экономико-правовой институт, да, я там скрывал, что я фокусник. Ни один преподаватель не подозревал, что я фокусник. Потом был выпускной бал, я начал показывать фокусы. Все дети верят в то, что на свете существуют настоящие волшебники. И я верю. В детстве, став взрослым и благодаря вере в чудеса, я могу дарить людям радость и те редкие мгновения,
когда я не способна поверить в чудо. Но однажды я проснулся и понял, что это не предел моего таланта. Фокусник, иллюзионист Алексей Гольдеров в новом образе. Ловкость, мастерство и дух свободы. Алексей Гольдеров. Позвольте себе удивляться. Ловкостью рук Алексей пользуется часто. Бывают случаи, когда он развлекает малышей на детских площадках или разыгрывает рыночных продавцов. Но самые благодарные зрители – это собственные дети, которые до поры до времени считали, что многое в этой жизни появляется само собой. Им было по 3-4 года. Я доставал у них конфеты из ушей, из живота. Они никогда не лазили в шкаф за конфетами. Вот. Они всегда... Вот. Но сейчас вот 10-месячный сын, он иногда он удивляется, когда я делаю вот так. Вот так делает, так. Делает, он вот так. И он так ищет, где. Руку мою смотрит. На охоте бывает так, что я снимаю часы, там же нету телефонов, и там, там в часах я с ним фокусы показываю, снимаю часы, и они тоже удивляются. Как так-то? Каждый трюк или фокус требует особого внимания и отточенности движений. Первый зритель – это всегда супруга Мария. Она не предвзята, но критична. Она так же, как и Алексей, хочет, чтобы номер был сделан идеально. В общем, он на мне тренируется. Да, тренировочная груша типа того. Я смотрю, получается или не получается, или там заметно, незаметно что-нибудь. Так я говорю. И обычно то, что вот конечный смотрит зритель, да, это же такой сразу вау, а у меня никогда такого не бывает. Слишком компетентный Нет, человек почему? уже. Просто у меня уже вначале же не получается, или там что-то такое, это очень долго. Поэтому я потом уже смотрю, когда он уже вышел на публику, показал. И обычно премьера фокусов у него бывает на Новый год. К Новому году он готовит. И потом на наш Новый год, вот он его и показывает на семейном. Иногда есть такие фокусы, которые я вообще в мыслях это держу. И когда заказывают, это показываю. Вот здесь репетирую иногда. Не все, конечно, фокусы, но бывают такие фокусы, что так, ты держишь здесь. Вообще ни разу не практиковал. Ни разу. Просто там открыл чемоданчик, мне это надо, все. Вот. Это, наверное, уже чисто профессионализм уже. Ты уже понимаешь, что как, куда сделать, потянуть, там, туда. Есть у меня иллюзионное шоу, которое идет прямо как по музыке, это как танец, да. Некоторые мои номера, когда я их создаю, я нанимаю хореографа, какие-то движения, чтобы вся рука играла, чтобы не просто что-то держать, да, как-то надо держать. Я его нанимаю из-за того, чтобы уже мой точный технический фокус уже выглядел интересно, академически. Есть такие моменты, когда через 4 такта я должен показать этот фокус, а до него надо дойти, потому что сам фокус только секунду, 2 секунды может делается, да?
но надо к нему прийти. И делаю какие-то движения, взгляд. Музыка идет, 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 идет. И ты не должен ни на что не отвлекаться. То есть ты должен сконцентрироваться на этот номер. Даже люди, которые уже видели мой фокус, мой уже классический номер, я его не говорю знаменитый номер, а классический, потому что это фокус с голубями, это уже классика жанра. Есть люди, которые уже его заказывают хоть 20-й раз. И они удивляются, как будто в первый раз. И они даже сами удивляются. Я знаю, что сейчас полетит голубь, я знаю, что сейчас будет попугай, сейчас это. Либо вот девочка поднимется, либо что. И они все равно с удовольствием на это смотрят. И они говорят даже, что на это можно смотреть вечно. Есть такой голубь, вот вначале, когда я их приобрел, я должен кинуть перчатки, перчатка превращается в голубя, и он, но самая главная задача была в том, что он летит и возвращается ко мне, а не куда-нибудь там на люстру, чтобы он не туда. Но главное, чтобы он был, желательно, чтобы летал ко мне. Этот голубь и так делал, я его тренировал с утра до вечера. Тренировал. Вот такой мозг, мизинец понимает уже человека. Потом, в один прекрасный день, этого голубя уже не стало. Нет, не каждый раз они не умирают. Просто бывают такие моменты, они стареют, болеют. Вот попугая я вообще не тренировал, чтобы он возвращался. Но иногда возвращается, иногда не возвращается. По-разному. Но самое главное, что они не улетают вот куда глаза попали. Но они, откуда я их могу забрать, они, да. Оказывается, надо их очень сильно любить. Они должны чувствовать любовь человека, тогда они от тебя никогда от тебя не уйдут. Даже к незнакомому не сядут. Но они базируются у нас в частном доме, а голуби там в гараже. Вот. Каждый раз помет чистить, это вообще целое дело. Все иногда просят меня, чтобы у меня появился фокус с кроликом. Вот они мне все, вот здесь. Мы же терпеть не можем запах отходов кошек, да? Говорят, у кроликов еще хуже. Так говорят. Голубях хватает, кормят пока. Сегодня Алексей – востребованный артист. Работы у него много, и график расписан на месяцы вперед. Именно поэтому планировать что-либо с семьей практически невозможно. Вообще, в целом, у нас планировать очень сложно, да? Вот в связи с его работой, например, все выходные я уже как бы вычеркнула из нашей жизни совместной, да, то, что что-нибудь планировать. Да, это очень сложно, оказывается. Когда меня приглашают на всякие разные праздники, там семейные праздники, да, вот смотришь и завидуешь, да, а у нас такого не получается. В выходные я работаю, в будни она работает. В выходные у меня, наоборот, двойная, тройная нагрузка. Как бы его нету, и дети всегда на мне. Но бывают такие моменты, вот расписание все забито, нигде ничего нет, никуда не порыбачишь, ни в тайгу, ни семью приводить. Время, и бывает такое, что заказчики звонят: «Здравствуйте, Алексей, к сожалению, у нас мероприятие отменяется. О, мне очень жаль, но хорошо». Есть! Есть! О! И вот тогда мы очень быстренько собираемся и куда-то едем, например. Вот. Поэтому мы, кстати, научились
Не планировать, например, куда-то поехать за 2 недели, да, а быстренько собираться за несколько минут. Вот. Если все-таки Алексею, Марии и детям удается вырваться в отпуск, то свои дни отдыха они используют с двойной силой. Папа, как истинный артист, развлекает семью по полной программе. В этом ему помогает его актерское образование. Работал в Сахатеатре актером драмы 2007 по 2012 год. У меня очень много было учителей по актерскому мастерству. Не один только мастер. У меня преподавал Георгий Ульянович Нестер. Спасибо ему большое. Возможно, он меня видит. Георгий Ульянович, я передаю вам огромный привет. Юрий Николаевич Козловский, Александра Мучина, Сергей Потапов и Андрей Савич Борисов. Вот они повлияли на мою деятельность. Да. От Андрея Савича есть какие-то такие моменты, от Потапова есть такие жестокие фокусы. Вот. И классика жанра. Мы когда познакомились, он сказал, я работаю в Сахатеатре. А мне казалось, что я в то время очень даже театрал и хожу на все спектакли, но почему-то его фамилию ни разу не... В общем, я его не знаю. И как раз вот пример спектакля была «Гарольд и Мод», где он был тюленем. Я ходила, смотрела. Фэнтези такой спектакль был. Так как я был пластичным артистом, режиссер Руслан Тарковский меня сделал тюленем. В этот момент что-то такое должно быть интересное. Давай, Алексей, ты будь тюленем. Что-то там покажи, что-нибудь там подвигайся. Вот. И эту роль я называю ролью, да. Хотя в книжке об этом персонаже ничего не было. Но вот это вот режиссерская находка. Вот режиссеры должны работать так, что-то свое. Искусство — это же самовыражение, а не копировать, ставить по книжке. Я всегда играл в массовках. Театр, он такой интересный, это не как в фильме, как он живой каждый раз. И вот массовка тоже такая интересная. Каждый раз он мог быть одним человеком в массовке, да, вот просто люди же ходят, и тут он так одевается. Один раз я даже в массовке переоделся в женщину. Специально. Это Бакут и Нергун, там массовки. И там вообще фантазировал. И я называл себя народный артист массовки. В целом, с того времени, да, я начала ходить уже в театр постоянно. Анатолий Павлович Николаев самый хороший директор, потому что он меня поддерживал и поддерживает по сей день. Мы иногда с ним общаемся, когда я его случайно встречаю на разных мероприятиях, как друг, колоссальный тоже человек. Очень хорошие воспоминания у меня в Сахатеатре. Какую бы позицию в Сахатеатре или театре эстрады не занимал Алексей, главная роль всей его жизни – это роль отца. Больше внимания он, наверное, оказывает, когда вот старшие дети, когда постарше стали. Они сейчас даже на работу ездят вместе, он ему помогает уже. Сегодня старший сын Нюргун помогает отцу во всех его начинаниях. Мечта Алексея заняться изготовлением мебели. Пока это всего лишь увлечение, но в скором времени семья планирует заняться этим всерьез. В этом смысле большие надежды папа возлагает в том числе и на сына. Поэтому его воспитанию он уделяет особое внимание. Папа, он для старшего сына, он, я бы сказала, суровый достаточно. А с дочкой отношения другие уже. Моя супруга говорит, что я жестко отношусь к своему сыну из-за того, что у меня тоже были сложное детство, но я все осознавал это. Пускай он сам думает, сам решает свои решения, задачи. Кем они хотят быть, я не говорю, что тебе надо быть кем-то, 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 кем-то. Я, в принципе, не интересовался работой фокусника, потому что я сам не планирую быть фокусником. Но я интересуюсь по другим профессиям другого рода. Что-нибудь с авиацией. Просто надо пахать и работать. Да, я вот когда я выступаю, когда меня приглашают в гости самые разные семьи, да, иногда доминируют жены, иногда доминируют мужья, бабушки, дедушки, либо вообще доминирует 5-летний сын и все под него. Для меня семейное счастье – это
Не знаю, чтобы родители были рядом, чтобы все было нормально, да и дружно. Все были счастливы, да и были близко. Моя мама является самой лучшей, самой красивой, она самая лучшая женщина в моей жизни. Когда мама уходит, оказывается, человек не осознавал, что она была, что очень мало времени уделяли. Да, мне вот очень это жалко. Но она гордилась, что я стал уже медийным человеком, уже все узнают. Она была горда мной. Я ее очень сильно люблю. Спасибо ей за меня. Вот. Она бы, наверное, вдохновляла бы еще и еще. Человек боится одного. Вот придет он однажды домой, скажет: «Мама, я дома», а в ответ услышит тишину. Только тогда, когда мама уходит к Богу, мы понимаем, что прожили жизнь с Божеством или с ангелом-хранителем. Ну а если вы не верите в ангелов, просто посмотрите в глаза своей мамы.